Она приходит, если делает труба. И ясно, кто правит бал. Неотвратимая, как набат. Спокойная, как аббат. В волосах бант. Маленькая, грязная стыдоба. Ненормальная худоба, трещинки на губах. Когда она входит, затихает пальба. Замолкает мольба. Мужчины затыкают орущих баб. Включают гремящий бас. Покидают кто дом, кто бар. Собираются на площади у столба. Или у входа в центральный банк. Каждый знает, пришла судьба. Нужно не проебать. Они оставляют дома женщин, детей и коллег. Каждый из них какой-нибудь клерк. Работает в городе много лет, водит древний форт или шевроле. Ковыряется по выходным в земле, ест по утрам омлет. Вечером в баре орет «Налей!» Пел в группе, но после как-то поблек. И вот они идут в тишине и мгле, как косяк дрейфующих кораблей. Травы доходят им до колен. Она ведет их сквозь сизый лес. На обочине трассы среди пыльных стеблей каждому вручает его билет. До ближайшего города. На самолет. На каждом билете косая черта и причудливый красный штамп. Каждая точка прибытия именно та, где приложение сил даст невиданный результат, воплотится мечта. Нужно только выйти на трассу. Поймать авто. Не думать о том, как дома будут роптать, заклинать возвратиться, круги топтать. О том, какая под ребрами пустота. Улетает один из ста. Каждый раз только один из ста. Остальные становятся белыми, как береста. Теребят рукава пальто, начинают шептать, что еще будет шанс. Что жизнь едва начата. До второго шанса не доживает никто.